Доброе утро, меня зовут Дмитрий Военков. На этой неделе мы рассказываем про каминные топки. И сегодня мы поговорим про отдельно стоящую печь с возможностью вращения вокруг своей оси на 180 градусов. Это классное решение, если вы не знаете, где разместить зону камина. Используя такую печь, вы можете устанавливать ее практически в любой зоне, так как у вас будет возможность повернуть ее либо на зону дивана, либо на зону кресел, или в отдельную часть, где будет проглядываться открытый огонь. Печь вращается легко и удобно, а специальная лапка позволяет зафиксировать нам ее в нужном положении. Сама печь состоит из высокотемпературной котельной стали, шамотных плит, которые защищают сталь от перегрева, и отделки. Отделка может быть из камня, металла или керамики. Широкий выбор отделочных материалов и большое количество цветовых решений позволит вписать такую печь практически в любой дизайн интерьера. Для современных стилей отлично подойдет камень или металл. Они здесь присутствуют в самых популярных цветах, а вот в классике легко можно использовать керамику, тоже в разнообразных цветовых гаммах. Фактически эта печь уже готовое решение, не хватает только дымохода. Еще один интересный момент, когда печь вращается, дымоход остается на месте. Выглядит он весьма эстетично. Самое важное, что в месте примыкания дымохода к перекрытию должна быть теплоизоляция. Плюсами этой печи будет то, что ее можно устанавливать практически в готовый интерьер с финишной отделкой, а также функция поворота дает возможность нам обозревать огонь из разных точек помещения. И самое важное, эта печь может стать ярким арт-объектом в вашем интерьере. Если вам понравилось это видео, ставим лайки, делимся с друзьями, а главное, подписываемся на канал, чтобы узнать самые свежие новости в теме интерьерного дизайна.